застыла вечность, Стих звезд непринужденный разговор и время потеряла быстротечность на сцене конкурса. Оркестр управления Министерства внутренних дел Украины в Николаевской области. Слово для поздравления предоставляется начальнику МВД Украины в Николаевской области, генерал-майор милиции Сетьеву Юрию Владимировичу. Замечательный, талантливый, профессиональный коллектив с творческим юбилеем. Вы знаете, сегодня как никогда актуальны слова Леонида Быкова Гердац из легендарного фильма «В Бой идут одни старики, все проходящая музыка вечно. 20 лет для человека в принципе это возраст небольшой. Но для этого замечательного творческого коллектива за это время. Прошло не одно поколение сотрудников города внутренних дел Николаевской милиции. На протяжении всего этого возраста они поддерживали, поднимали авторитет, поднимали настроение, укрепляли боевой дух сотрудников милиции, участвовали во всех общественных мероприятиях, праздниках. За это мы им глубоко благодарны. Пожелать творческих успехов, счастья, здоровья, благополучия и зная, что они не останавливаются в своем творческом развитии, поэтому от членов коллеги мы решили преподнести подарок, микшерский современный пульт.

Елени Ивановне, артистка оркестра. Лучшая музыка сегодня для вас, наши любимые слушатели. 20 лет из жизни оркестра. Внимание на экран.